Здорово, брат. Здорово. Че, братан, откуда будешь? Белгород. А ты откуда? Белгород. Да, братан, я с шляпы лежал в госпитале, в госпитале в Белгороде. Ух ты. Серьезно. Значит, мы должны были быть с тобой знакомы, я там часто бываю. Да, братан, я просто этот раненый кто приезжал. Ну так а что? Что по ранению, что случилось? Да у меня нога сейчас вообще отказала на Видишь, вот сейчас. Можно тебе показать? Ну, показывай, показывай. Я же люди. Нет, я говорю, ты же не. А ну как... нет, конечно. Нет, брат, ну серьезно, ну вот. Сейчас, подожди, брат. Алло. Я ногу поднял. Алло. Вот, видишь? Ну, нога целая. Алло. Ну, я вижу, бандажа. Так ты дома или что? Да. Я понял, да. реакции 0 У меня разорваны сухожилия нервы. Так тебя комиссовали, да, или что? Нет, еще. Жду комиссации Ну да, в армию тебя, конечно, же Вот здесь вот, вот она, включается. Я вижу, вижу, вижу. А, братан, вижу летучая мышь. У тебя во... военная разведка, вижу. Братан, я сам. о чем мне скрывать? Нет, так я же ничего не говорю. Просто вижу, флаг у тебя висит. Груп. Честно, скрывать нечего. Ну, конечно. Сам я... мобилизованный. В двадцать втором мобилизованный, да? Служил изначально в разведке и попал. Дальше в разведку работал. Ну. Я думаю так по военному. Если ты где-то чему-то обучался, это тебе должно. Я тоже мобилизованный в двадцать на... году, но а да? я просто офицер. Ну, Делай то, что, то что умеешь. Я много умею. Кто у тебя там такой э, резвый, строгий? Желтая. А что он там ну, сыт? Скажи мне, а что ему страшно? Вот мне, я не пойму. Мы же как бы вроде ничего постыдного не делали. Да, он просто спрашивает, у меня просто это. А у меня там свои тараканы. Ну так это же твои тараканы. Это понятно, ты человек воевавший. А. Тараканов будет еще много в нашей с тобой жизни. А, ну, это брат мой, он мне сказал, я тебе помогу это сделать, так как я на одной ноге, я не могу это сам отнести. Я понимаю. А, я, а я, я... просто не могу сам это сделать. А я мазута. мазута. Теперь сижу. Меня тоже в 2022 году мобилизовали осенью. А, уже я про армию и думать да. забыл, честно тебе скажу. А, месяца три я побегал. Потом лепесток. И теперь военкомат. Бумаготворчеством занимаюсь. Доповідаю. Доповідаю, друзі мої. Станом на 27 листопада 24 року. Вступа. Ось ця втівачка, яку ви бачите на екрані перед собою, вже в місті Харків. Без вашої дієвої допомоги, друзі мої, цього б не сталося. Тому. Та й не тільки тому, але й тому теж я щиро вдячний кожному з вас за те, що зроблено, за те, що робиться, і за те, що буде робитись, хочу переказати, друзі мої вам найтепліші слова від хлопців з нуля, від хлопців, які боронять нашу країну щодня, і для яких ось ця ступа і інша наша допомога. Є, невід є невідмінною, невід'ємною складовою нашої перемоги, нашої спільної перемоги. Я хочу, щоб хлопці розуміли, що за ними є тил, справжній тил, не телевізійний, не марафонний, а справжній тил. Я хочу окремо подякувати фонду допоможе хоробрим» і особисто пані Ларисі, з якою я мав змогу познайомитись. Знаєте, війна, якби це не було дивно, іноді зводить людей про знайомство, з якими ти не жалкуєш ніколи. Я вдячний кожному з вас. Я вдячний Павлу Сполучених Штатів, пані Далі з Литви, нам, українцям, вам, українцям, кожному з вас. Кожному. І хочу, щоб саме короткий час. Ця автівка вже мала бойовий вигляд і бойові можливості, отримала. Теж завдяки вам. Ну і нам всім перемоги, друзі, Перемоги! Хлопцям живими і неушкодженими. Слава Україні, друзі! Сочувствую тебе. Чему ты, что ты сочувствуешь? Что Живой. Я прям знаю. Чему ж ты сочувствуешь? Живой. Что тут сочувствует? Сочувствует надо мертвым. Да, ну то что. Да, нет, я тебе про другое говорю. То, что он на лепесток наступил, это все равно очень страшно. Ну когда это деле. было, но о чем ты говоришь? И я в принципе тебя понимаю. Да все равно ...человек крепко. Ампутировали. Ну стопу во время подрыва. Ну а, в, госпит... за... а в госпитале уже ампутировали, да. Да, вот я тебе говорю, ты в Вулизарову по любому доходил. Да, ну недолго, недолго. Я же ну, уже. Да, я же уже не молодой человек. Я недолго ходил. Потом костыль мне сделали, потом вот обещают протез ну, сделать. По Поэтому-то я и говорю, поэтому я и сочувствую, что ну у меня-то по крайней мере конечность целая, но она висит как сосиска. Вот я тебе скажу, что если ты ее. Но ослез... она у меня есть. Если ее не ампутируют, то инвалидность тебе не дадут. Вернее, дадут, но группы. Вшивенько, Нет, вшивенькой. У меня не первая группа. Далее уже? У меня инвалидность первая группа будет, потому что а, нерв, нервы и сухожилия разорваны именно под коленной чашечки. Знаешь, вот, вот под колено, вот у тебя mm -hmm. чашечка коленная, mm -hmm. правильно? Ну, я ж не врач. Здесь. Вот Под ней. Вот, по дне, ну, под ней... Ну, хорошо, вот я вот понял, да, много но много я же не врач. Ну, ну, Смысла вот. нет, я все равно ничего там не понимаю. Я юрист по образованию. Вот, вот. у меня под коленной чашечкой было полностью, ну, все разорвано. Угу. Мне их шили, как могли. Вот, и у меня нога так, она и висит. То есть, То есть Гла... сейчас я тебе покажу. Глав... Не надо, не надо. надо, достаточно, я понял тебя. Подъму. Сейчас я ногу подъму. Вот. Получается вот mm -hmm. здесь, mm -hmm. вот, вот под коленная чашечка вот, вот здесь вот на а, изгибе. Да я понял, я все понял. Вот. А как, как ты э, этот самый, как ты э, под мобилизацию попал? Что э, э, у тебя за специальность? Под мобилизацию. Вот у, нее, стуги, пожалуйста. Ну, военно... вот у меня специальность над головой висит. А тут ты по военно-учетной специальности да. такой имеешь, над... да? Да. Я тебя что, понял. А где попал под ранение? Авдеевка. А -а -а -а. Я не жалею об этом. Я спас, я спас двух мирных жителей. Угу. Двух женщин спас. Угу. С собой закрыл. Угу. От чего? Я не жалею об так этом. Так от чего? Что, прилет, что прилетело? Прилетело а что-то? Баба-яга. А, ну то с, э, сброс со сброса. Я... я просто от удара именно. Двух женщин с собой закрыл. Uh -huh. А что они рядом с тобой делали? Эвакуация была. Ты эвакуировал, эвакуировал женщин или пацанов я... своих? Я эвакуировал мирных жителей. Ты эвакуировал мирных жителей из Авдеевки? Когда это тебя ранили? Что это? ты меня чешешь, братец? Когда, это, когда у нас разведка занималась эвакуацией мирных жителей? Когда это у нас разведка занималась эвакуацией мирных жителей? Я бы сказал, бы еще пацанов своих эвакуировал, я бы понял. 17 февраля какого года? Нет, именно Берник. 17 февраля какого года? 23 -го. 17 февраля 23-го года ты а получил нет, ранение в отделке. Сейчас 24-й. Ты путаешься в показаниях да. разведки. Зачем ты мне врешь? 24-го года, значит. Ну Зачем ты мне врешь? Разведка. Ну это же стыдно. Да я тебе не вру, я тебе серьезно. Нет, я тебе серьезно говорю. Ты не выкупаешь, что он контуженный, нахуй? Ну я понимаю, контуженный бывает. Ничего не скажешь. Хочешь верить? Да понятно, я тебя ж не проверю. Хочешь, хочешь не я ж 20, тебя, 20. я ж тебя не проверю. Я с двадцать проверяю. Да Блять, честно, у меня такое бывает, у меня с памяти очень сильная беда. Пойдем на кухню. А как же ты в разведку попал? Объясни, как там что поставить, я же не знаю, блядь. как же ты в разведку попал? С, с, в ней с провалами в памяти. Я. До крайнего, до крайнего ранения, вот меня вот 17 февраля ранило, угу. я служил в своем подразделении, со своими У пацанами. Тебя угу. С октября 22-го года. А где сейчас твои пацаны? 3 октября меня вызывали. Что, 3 октября? Мои пацаны до сих пор еще служат. Ну, я понимаю, а где они сейчас? Кого? Где они сейчас, спрашиваю? Служу до сих пор. Это я понимаю. А где? Какая рай... Ну, хочу Какая понимать, рай... насколько ты правду говоришь. Бля, мужик, ну, давай начнем с того, то, что, бля, я тебе не скажу, где они сейчас. Ну, направление, что ты можешь сказать? Мне, естественно, дислокация... Мне дислокация не нужна, а направление, что ты можешь сказать? Так, и направление. направление, не, направление да, да, да. Ты в смысле, блядь, направление тебе сказать? Ну, Харьковская, Запорожская, Донецкая. А? Что? Ты не можешь. донецкая сам? Я из Белгорода. Сам ты Донецка? что, не слышишь, что ли? У -у -у. Ты меня вообще не слушаешь? Не, можно я? Или у тебя действительно провало в памяти? Не, можно, можно я покурить скажу. Будешь? Ну, говори, конечно, говори. Можно я покурить? Скажу? Мне чтобы подождать, пока ты покуришь, Нет, ты шутишь. Курить можно сказать, сходить? Ну кури иди, кури. Нет, я просто разрешение спрашивал. Можешь покурить. нахуй пойти? Можешь и нахуй пойти. Включи волобол. Алло. Так это дружище, ты это... извини моего друга и извини, может быть, если я тебе что-то не так сказал. Угу. Скажи мне, кто тебя оперировал? Я в Бел... Кто тебя оперировал в Белгороде? Помнишь фамилию хирурга или ты ее не знаешь? В Белгороде не оперировал. Ты сказал, что ты в госпитале в Белгороде лежал. Лежал, но я не сказал, что меня там оперировали. Не сказал. Не оперировали тебя в Белгороде? Ну вот. Что ну? Оперировали или нет? Сколько тебе лет? Нет. 25. 25? А, где а ты... что ты так интересуешься? Ну, я, не, я не люблю, когда люди врут. Я, я, я теряю, я теряю интерес Кто? к людям, которые начинают врать. Ты вот откуда? у меня написано, что ты из Челябинска. У меня написано, Кто что... Я, откуда будешь? Я же тебе ответил. Я из Белгорода. Да. Я тебе все рассказал про себя. У тебя действительно зловещие провалы в памяти. Про себя ничего конкретного не сказал. Я тебе сказал, что я служу в Белгороде и что после я ранения. И что после, после ранения я э, служу в военкомате. Или у тебя действительно провалы в памяти? Как же ты в разведке-то служил? Ты... Ну позвольте, как же он служил в очистке? Я его туда не назначал. Ему господин Швондер. Дал рекомендацию. Если я не ошибаюсь. Ты же увидел... А, ты же... Да. Ну, после ранения, да. Ты же увидел на территории что-нибудь, ты ж тут же забудешь. Ну, как ты можешь служить в разведке, если у тебя памяти нет? Как у аквариума на рынке. У меня память... Начала, начала пропадать после крайнего ранения. А, то есть после ноги у тебя еще что-то было? Легкие пробиты. После ноги? Да. До этого. То есть ты с нерабочей ногой О. бегал по полям, вел боевые действия, да? А потом тебе еще О. легкое пробило. Господи, господи, какой же ты балабол, Должный. это просто трэш. Раздражает. Вот столько у нас героев таких, До как ноги. ты. Ты сказал, после последнего ранения у я тебя провалы в памяти начались. Я ты врешь. -го года. С октября. не пойму, зачем? Вот какой был, смысл? Я говорю, не было. У меня это второе ранение. Ты сказал, после последнего ранения у тебя появились провалы в памяти. Второе ранение? Угу. После последнего. Ну. То есть последнее ранение... После второго ранения, да. И нога, и нога у того, тебя так. не последнее Спасибо. ранение. Ладно, все с тобой понятно. Почему? симулянт Симулянт, симулянт. симулянт и балабол. Пока. Первое, вот ранение. Да иди ты Симулянт. Балабол и симулянт. Не больше, не меньше. Брешес, что на в себе.